Я выхожу к воде, чувствую легкий ветер и первые лучи солнца. Начинаю двигаться, слушая свое тело. Простые упражнения пробуждают силу и гибкость. А после погружения в прохладную воду, которая смывает все лишнее, дарит бодрость и ясность. Это не просто тренировка и купание, а ритуал перезагрузки, который наполняет энергией на весь день. Попробуй, и ты ощутишь, как меняется твое состояние.